Я вітаю всіх телеглядачів та прихильників спорту. Декілька днів тому у Палаці спорту Миколаївського обласного управління з фізичної культури та спорту Міністерства освіти України завершився молодіжний Кубок України з Греко-Римської боротьби. З сюжетом саме про ці змагання ми і розпочинаємо нашу програму. На колими одного з найкращих вітчизняних борцівських центрів. Вийшло понад 200 атлетів 17-19 років, які представляли більшість регіонів нашої країни. Разом з нагородами спортсмени також виборювали місця у молодіжній збірній України. А для цього треба було показати високий рівень майстерності, який включав в себе зрілу тактико-технічну підготовку та неабиякі вольові якості. Те, що ці змагання проходять в Миколаєві, це свідчення того, перш за все, про розвиток цього виду спорту. Дійсно, в цього виду спорту в греко-римській боротьбі, в Миколаєві давно вже закладені великі традиції. Наші спортсмени, наші спортсмени чемпіони світу, учасники Олімпійських ігр. І ми дійсно на Україні маємо одну з найкращих шкіл по підготовці спортсменів з греко-римської боротьби. Миколаївські спортсмени до Кубку України готувалися дуже ретельно, і це дозволило їм успішно подолати стартову стадію змагань. Подальший турнірний шлях для наших земляків, який для переважної більшості спортсменів, складався з драматичних двобоїв. І тільки кращі з кращих доходили до фіналу. Атлет вагової категорії до 60 кг парвіз насибов. свій шанс використав на все 100%. Все. Финальная была схватка, такая, ну, очень тяжелая, конечно. Но для меня каждая схватка в этих соревнованиях, я первый год по молодежке борюсь только. Для меня каждый соперник как, как был, как, как настраивался на него, как на финал. Как-никак первый год я так с юноша перехожу. Вот, так что на финал, ну, я на все схватки одинаково настраиваюсь, хоть слабый, хоть сильный. Можливість вибороти першу у своїй спортивній кар'єрі національну золоту нагороду мав і миколаївський богатир Олександр Гонтаренко. У фіналі вагової категорії 120 кілограмів Олександр Гонтаренко був близьким до золота. Я первый раз борюсь в супертяжелом весе. Вообще мой вес 96, но так как у меня не было времени э, войти в форму и бороться в этом весе, поэтому я встал выше вес и очень доволен, что мои результаты, я достиг того, что я сейчас в финале, буду надеяться на лучшее. Но соперников не знаю. Первый раз с ними встречаюсь, так же как финалист, я тоже вообще один раз в лице его видел, поэтому ну, будем надеяться на лучшее. Але на жаль, играющий с рахунком 4-0 не сумел втримать и перевагу. І програв супернику з Маріуполя Леоніду Артеменко. А в активі наших земляків також дві бронзові нагороди. У ваговій категорії до 50 кілограмів третє місце посів Сергій Земляк. Також на бронзовий підстал Пашаний піднявся і атлет вагової категорії до 74 кілограмів Артур Бедерханов. Попиту. Фізично не вистачає. Сподіваюся, в ще раз виграв Миколаїв і треніруюсь уже все. за Николая. Будут тренироваться на чемпионате, думаю, будет все хорошо. Сладко, я бы сказал, очень серьезно было. Боровся с чемпионом Украины бывшим. Я бы настраивался очень сильно, хотел выиграть это. А так нормально все прошло ему. Я надеялся на финальную встречу, а проиграл, получается, третьим только стал. Слово відбирався. Слабко, фізично, надо додавати технічно. Підсумовуючи результати борцівських двобоїв, організатори змагань, які у такий складний для нашої країни час зуміли провести турнір на найвищому рівні, дали оцінку в тому числі і виступу Миколаївських грекорівник. Зараз така йде боротьба, що треба весь час йти в наступ. В наступ і дуже обладає дуже добре. Виконанням комбінації прийомів. Але хто пасивно веде боротьбу, зараз практично проігрують зустрічі. Ну, ці накили ми зараз показали. Хто не готовий фізично, і техніка відстає від сьогоднішнього дня ті і проігрує зустрічі. Як ви вже зрозуміли, шановні телеглядачі, греко-римська боротьба є темою нашої сьогоднішньої програми. У нас в гостях директор Миколаївської комунальної комплексної дитячої юнацької спортивної школи номер 1 заслужений тренер України Костянтин Васильов, а також вихованці цієї школи Максим Коноваленко та Артур Бедерханов. Вітаю вас, шановні гості. Костянтине. Давайте більш докладно поговоримо саме про Молодіжний Кубок України, який ми щойно бачили у нашому сюжеті. И что удалось, что не удалось, вообще, чи выправдали надежды миколаевские атлеты, и что дальше ждет на саме миколаевских борцов. Ну, 8-9 ноября в городе Николаев проходил Кубок Украины. Николаевская земля собрала где-то 190 участников Кубка Украины. Практически все команды были со всех регионов. Если подводить итог э, Николаевской команды, значит, первое место занял Парвиз Насибов, вторыми стали Александр Гончаренко, вот, Артем Дерханов, третьими стали Земляк Сергей и Артем Матяш. Вот. Печально, конечно, э, надеялись на Манина Вадика, вот, на Удовика, на Пикуса. Вот. Ну, по Манину можно что сказать? Парень перед этим переболел, вот. капельницу делал, ну, и после таких болезней, такие нагрузки, и после схватки он потерял сознание, и дальше мы не дали, ну, чтобы он боролся. Вот. <свестит> То <Тобто> есть <свестит> он вышел на борьбу. Да, отборолся схватку. Стартовую схватку. Да. И потом у него распочел, начались проблемы с здоровьем. Основная схватка была, это представитель Садеса, чемпион мира в этом году, свежий чемпион мира. Ну, счет закончился 4-6. Ну, после схватки он все силы отдал. Ну и как бы, <свестит> как мы говорим, потерялся. <свестит> ну, звучание, <извлечай, свестит> вы, вы решили не травмовать его да, надали. Не травмировать дальше, потому что этот парень возлагает надежды. Вот, и он входит в сборную страны. Но надо было немножко приберечь его. Также Максим Ковальчук, на котором мы рассчитывали, вот, не реализовался как надо. Также Пикус. Вот, Александр, то же самое. Разраховывал на то, что выбрали были бы в тройке, потому что по своим силам это им доступно. Ну, борьба есть борьба. Все случается. Вы я как команда Николаевской области? Какие по силам? Значит, Николаевская команда заняла второе место. это уже серьезно? Да, на этих соревнованиях. Проиграли 3,5 балла. Это Киевской области. Николаев... Ну на этих странах Киевская область заняла первое место, Николаевская заняла второе, Запорожская третья. Ну, мы вас витаем, это уже серьезный результат, это уже не однократный результат, это повторяются результаты. ну Костянтый, хотелось бы лучше, когда дома проводишь, хотелось бы лучше показать свои стороны. Ну. Кусинтина, ну, как мы уже знаем, из сюжета на этих так также же виднелся виднелся на До, до, до команди, збірної команди України молодіжної. І хтось миколаївців потрапив, чи ще ця стадія триває, потрапляння до складу збірної, і які змагання чекають на е, збірну України? Ну, ці соревновання дійсно були відбором на Європу в 2015 році. Вот. И если говорить по сборной, значит, с нашей В области вошли такие ребята в эту сборную молодежную. Это Артур Бдерханов, вот, Матяш Артем, Земляк, Сергей, вот, э, э, Мартынюк. Они вот, -то уже есть членами сборной, чьи кандидатами? Мы... Они есть э, в резерве. А, Молодежная, кто ходит в молодежку, это считается резерв. Кадеты, они ходят в резерв. То есть молодежка уходит в кандидаты, а кадеты ходят в резерв. Склад сберной еще не вызначен? Не, ну уже так, в списке прислали уже, до самое. Ну, я ж, э, скажу, кто есть что... наставники Маколаевских? Противатомы со сберниками краины? Ну... Я думаю, да, потому что в этом году урожайные ребята показали себя. Много ребят вошли в сборную страны и по мужикам, и по молодежи, и по кадетам. Так что будем думать, кто будет работать, выезжать с командой. Сегодня вы взяли с собой двух серьезных атлетов. Максима Винщие. Вчиться в школі, але вже ж багато років ставав чемпіоном України в різних вікових категоріях юнацьких. Максиме. Скільки разів ти ставав чемпіоном України і які твої спортивні плани в найближчому і не тільки найближчому, а в майбутньому? Чемпіоном України я становився три рази по різним відростам. Боролся и по старшим, и, по, и на два года старше, и по своему возрасту в этом году выиграл последний чемпионат Украины. В дальнейшем у нас будут проходить сборы в конче заспе, и мы готовимся на чемпионат Европы, на дальнейшие турниры, которые будут проходить в России, будут проходить в, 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 по всех уголках Европы. Готовимся активно и хотим, надеемся на лучшие результаты. Максим, ты же выступаешь у богатырской категории. Так, да, 100 кг села какеорія. На даний момент Это вікська вісела. На даний момент, момент, да, це максимум, який може бути. Ось я бачив твої поєдинки і кожного разу ти давав своїх суперників за лічені секунди. Тобто там десь 20-30 секунд і суперник вже накиди. То ще, чи, чи ще щось таке, що серйозне. Як це так? Це. природные природные сдимности, че это вы также можете сказать про Максима, как, э, скажем, скажем. Э... А Максиме что я хочу сказать, что природа надарила его баттерским здоровьем. Это прежде всего, это зависит от родителей. Вот второе, хочу сказать, что очень способный парень, умный парень, схватывает все на лету. Ну, немножко балует результатами школу. Что я могу сказать? Мы не можем сказать, что каждая схватка идет за 10-15 секунд. Тренера не дадут соврать, что этому предшествует очень огромный труд. И каждый день ты вынужден идти туда и работать, несмотря на травмы, несмотря на здоровье. И благодаря тренерам ты становишься, ты растешь. Это огромное спасибо и родителям, и тренерам. І всім, хто дає нам таку можливість, і кожен спортсмен по своєму сільську і вынуждает настраюватися на нього. І от именно цей настрой і решает в боротьбі. Хто настроился краще, тот і победил. Максим. Ти ж також був на цьому молодіжному кубку ну, глядачем, звісно, можливо, допомагав своїм наставникам. Ось ти бачив свою вагу, але більш дорослі хлопці, якщо б ти там виступав. Ставь бы ну, как сам думаешь. Свои, за свои годы выступления я уже имел возможность выступать 120. Это было в Новосибирске за сборную Украины. Мы ездили на международный турнир, который проводил Карелин Александр Александрович. Уже, бороться в частности. Я уже боролся в 120. Там я по личному зачету стал вторым. Я проиграл только представителю Беларуси. Русского атлета я выиграл. Я уже имею представление, что такое 120. На тот момент я был 90 килограмм, у меня случилось резкое падение веса из-за больших нагрузок. И вот с разницей в 30 килограмм я вынужден был выступать, но тем не менее я выиграл трех спортсменов, проиграл только одному. Это очень тяжелый вес и функционально надо быть выносливым. Мы над этим работаем. Ну, Извращенно каждый спортсмен мрье выбрать какие-то серьезные достижения в спортивной карьере свои э, На что ты можем Можем мы помрять. Ну, как и любой спортсмен, я рассчитываю на победу на чемпионатах Европы, на коврах чемпионата мира. Ну и самое святое, что может быть для спортсмена, это Олимпийские игры, на которые бы очень хотелось хотя бы поучаствовать, а уже потом и смотреть по возможности на результат. Ну, мы, конечно, желаем, еще все твои мечты в жизни. Артур, ти виступав на цьому молодіжному кубку і доволі вдало вибрав срібну нагороду. Сам як вважаєш, це добрий результат чи сподівався на золото? Так, да, я вважаю, що це нормальний результат. Ну, конечно, я хотів золоту медаль. Но серебро это теж считаю, что нормальний результат. Взагалі раніше ти виступав на чемпіонатах України. Да. Якщо виступав, то з яким успіхом? Выступал третье место. На прошлом Кубке третье место было. На чемпионате по юношам третье тоже было, второе, третье. Спортсмен спортсмену, спортсмену Харькова, Фельчаков, Ярослав. Як була боротьба? Зумів йому спротив? Ну, как була борьба? Упорная борьба была, но где-то он функциональнее, может быть, более подготовлен или опытный. Получилось так, что проиграл. Константин еще не Артуру для золотой награды. можно сказать так, что Артур только приехал с чемпионата Украины до 22 лет, где он занял третье место. Может быть, повлияло то, что расстояние между соревнованиями где-то две недели было, вот это раз, и подгонка веса, мне кажется, Вот это зіграло основну роль. Ну, немножко додають фізіки. І вот. надфункціоналою треба вот это Ар... самое найголовніше. Артур, ну взагалі, які твої спортивні плани майбутні? І Ближайся. що хочеш взагалі э, вибрати таке, щоб э, здивувати? Можливо, не тільки місто, не тільки Україну, а й весь світ. Так скажу. За тебе. Будем тренироваться, вот хочу будет чемпионат в конце года, ну, в 2015 году будет чемпионат Украины, там тоже будет решаться, кто поедет на чемпионат мира. Можно будет завоевать лицензию и поехать за сборную Украины на чемпионат мира. Звучайно, мы тебе все обожаем и, возможно, на чемпионате света ты также спробуешь выбрать какую-то награду. Ну, после этого кубка включили официально уже в сборную команду Украины по молодежи. Сейчас вызов пришел. В кончив заспіва на 17 числа, щоб він приїхав на збори, він вже у збірну команду України. Ну, звичайно, ми тобі бажаємо. Лише успіхів. Костянтин, взагалі трохи більше місця залишилось до завершення 2014 року. Як склався цей рік для миколаївських борців, не тільки для юнаків молоді, а взагалі для всіх борців. І ще задоволені. Ви? спортивным підсумком 2014 року. Ну что хочется сказать, в общем, э, да, основные уже соревнования прошли, чемпионаты Европы, э, чемпионаты мира, вот, и по кадетам, и по молодежи, и по взрослым. Еще остался Кубок Украины по э, взрослым. Ну, наши ребята практически на всех соревнованиях отборолись неплохо. Значит, э, на чемпионате Украины наша команда заняла третье место. Есть призеры, есть чемпионы. Вот. Это Васильев э, Владимир, вот. Там Пыслар, Дмитрий Дюба, Сергей Савченко, Николай. Это ребята, те, которые здорово выступили на чемпионате Украины. Вот. Что хочется сказать по молодежи, я уже повторяю. Повторюсь, что э, до 22 лет наша команда заняла первое место. Это проходило в городе Ровно, где мы имеем две золотых медали. Это Мартынюк, это самое Андрей и Кучеренко Виталий. Получается два серебра. Это Степанов Георгий и Жабский Алексей. И две бронзы. Это Ковальчук Максим и Артур берханов Вот. То, что касается покупки Украины, вы же сами, вот сейчас мы говорили, что одно первое, два вторых и два третьих. В общем, в общем команда наша Николаевская команда на Украине, ну где-то я думаю в этом году займет где-то общее место где-то второе, третье по результатам итогов подведений. Каждый год подводится в комитетах министерства итог выступления борцов. Но ну, я думаю с пятого, там четвертого перескочим где-то на второе, на третье место. Ну, в общем, хочется ребятам поблагодарить то, что они здорово отборолись в этом году и настраиваются на 15-й год. Удачи им всем! Костянтин Мок дает США который вы очерпаете, является борцовским центром Миколаевской области. За час основания школы тут выховано 15 майстрів спорту міжнародного класу, багато майстрів спорту Радянського Союзу та України. Декілька спортсменів виборювали нагороди чемпіонатів Європи та світу та Кубків світу. Тобто ваша барцівська школа добре відома як в Україні, так і на міжнародній арені. Я думаю, що нашим теледачам було б цікаво дізнатися, де ще в Миколаєві та Миколаївській області функціонують відділення греко-римської боротьби. Адже ваша школа, вона відома і так. Да, для того, чтобы пополнение было в центр, мы открывали регион. Это в Новом Буге, там работает Бобрович Иван Иванович, вот, Веселинова, Зайченко, Гринчук, там работают два тренера, Вознесенский, Матиев работает, Ровно, Литвинчук работает. В общем, вот в таких районах мы развиваем. И в Октябрьском здесь, и на ЮТЗ, вот, и в центре в Соленах. Вот в таких регионах развивается греко-римская борьба. Можно я и додам, и... как спортивный журналист, что есть также и в Очаковском районе. Я же говорил, в... да, я Я про Очаков. Очаков також так уж есть. Э, в Очакове сейчас тренера нет. Ну, мы, а, э, ну, да, мы сейчас взяли тренера Раньше же... с помощью э, да, председателя э, Очаковского, Самоукова Сергея. Витальевича, он помог. Ну, пригласили, короче, тренера с Луганска, вот и он будет там работать. А где еще планы этой открытой борьбы. Есть планы. Открылось Вознесенский буквально недавно. Вот. Ну, в принципе, у нас все районы, у нас вот Доманевский район, Кривозерский район, вот в тех районах у нас раньше была борьба, сейчас в данный момент нет. Ми бачимо, що географія доволі широка. Костянтин, якщо хтось з наших телеглядачів, побачивши цю програму, захоче віддати свою дитину в секцію греко-римської боротьби, що б ви порадили і в якому році бажано розпочинати заняття в таких секціях? Ну, Желательно, щоб приходили діти в 10-летті віці, Вот, потому что раньше просто можно травмироваться и потом забыть за весь спорт. Рекомендуют с 10 лет. В каких районах, допустим, у нас, я уже назвал перед этим районы, и Новомбуги, и Вознесенский, и Веселинова, и Ромна, и в Очакове, это самое, в Октябрьском, на ЮТЗ. Вот у нас есть точки. Если люди находятся где-то в этих районах, пожалуйста. Ну, центр – это э, плавбассейн Соляная. Э, в Миколаеве Миколай. еще есть несколько усилий греко-римской борьбы, самое в месте. Есть, я же э, говорю, что ДСШ-7. сша, 7. Вот, это же на ЮТЗ, там Николай Георгиевич Солеев работает. Вот. Ну, и в центре у нас это в Солянах. Хлопці, ось Костянтин Володимирович, каже, що треба віддавати дитину в, сім, в 10 років, років. зайнятися. Максиме Артуре, коли ви розпочали займатися греко римською боротьбою? І головне від, яких, від таких життєвих радощів треба відмовитися для, для майбутніх чемпіонських титулів? Ну, я почав займатися в 9 років, Привела мене на боротьбу мама. Ну, отказаться было как тяжело на борьбе, но это давалось нелегко. было и радость, и слезы были, и, и травмы были, было многое. Но остаются сильнейшие. Надо тренироваться, терпеть. Мы сами выбрали этот путь, этот путь и идем к своей цели. Я начал заниматься со второго класса. Это мне было 7 лет. Меня привел мой отец. Мать частично была против. Но все-таки так сложилось, что я не прекращаю заниматься по сей день очень сложно совмещать это с учебой, очень сложно совмещать это с таким времяпровождением, как, допустим, те же, я не знаю, посещение каких-то клубов. от этого всего приходится отказываться и идти на тренировку. каждый парень в нашем зале, каждый, кто занимается, он очень силен духом и абсолютно любого кого не назови, это очень хороший перспективный спортсмен. и я желаю всем детям Всім мальчикам непосредственно йти на борьбу це дуже мужественний і сильний вид спорту. Костянтин, ну на останок ваше, як то кажуть, останнє слово телеглядачам, що ви їм побажаєте, що, що ви їм запропонуєте. Адже в цьому році, мабуть, ми вже не побачимось. Вже програма Миколаївщина спортивна, мабуть. Про греко-римскую борьбу мы не будем рассказывать. Мы вас э, приглашаем на все наши мероприятия в 2015 году, которые будут проходить. Вот, э, желательно проводить своих детей, заниматься греко-римской борьбой. Ну, и здоровья и радости всем желаю. Честно, что эфир добегает завершения. Сегодня мы говорили про греко-римскую борьбу. Я дякую нашим гостям, заслуженому тренеру України Костянтину Васильєву та юним спортсменам, чемпіонам Максиму Коноваленку та Артуру Бедерханову. Також дякую всім вам, шановні теледачі, за те, що ви нам довіряєте, залишайтесь з нами і надалі. Болівайте за миколаївських та українських спортсменів і болівайте за нашу країну. І до нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу Миколаїв.